Напередодні випускних вечорів ми вже говорили про моду на жіночий вечірній одяг. А сьогодні черга за чоловічими костюмами. Виявляється класичний костюм із двох елементів піджак і брюки був придуманий ще на початку 20-го століття в Англії. І згодом став найважливішим елементом бізнес-стилю не тільки серед чоловіків, але й серед жінок. Тож давайте подивимося історію нашого героя. А потім поговоримо з дизайнером Андре Таном. Доброго ранку, Андре. Доброго ранку. і дізнаємося, що треба знати, коли купуєш костюм, і як його правильно носити. 25-річний киянин Олександр веде активний спосіб життя. Займається бігом, багато подорожує. Тому зручний повсякденний одяг у хлопця найулюбленіший. Мені комфортно бути в кросівках, в джинсах і в футболці. Та є у шафі Олександра і зовсім інша одежа. Я веду праздничне мероприятия і по роду своєї діяльності мені потрібно бути ярким. и при этом солидным. Поэтому приходится подбирать костюмы, которые подчеркивают и образ, и выглядят ярко, празднично. Абы святковый образ вдався, Александр обирает яскравый колер и молодежный фасон пиджаков. Он яркий. Видите, одна пуговица. Вот, мне комфортно, когда она одна. Плюс он приталенный. Подчеркивает фигуру. Есть у гардероба хлопцы и неяскравые экземпляры. Их дополняют деталями. Несмотря на то, что он серый, но в нем видите вот такая клетка небольшая. Брюки до піджаків Олександр підбирає окремо, надає перевагу нейтральним кольорам, що легко поєднати з будь-яким верхом. Якщо говорити про брюках, це не висока талія. Мені не зовсім нравиться така класика. Я люблю, щоб талія була поніж. При виборі ціна костюму не є вирішальною для хлопця, адже впевнений і недорогий костюм може виглядати достойно. Для мене важливо, щоб костюм на мене хорошо сидів, Я себе в ньому чувствував легко і комфортно. Чтобы костюмі было комфортно, завжди важно правильно подобрать пиджак. Для этого его обязательно треба міряти під сорочку, радять спеціалісти. Самое главное, чтобы плечи очень хорошо ровно сели, вот. Чтобы вот здесь ничего как бы не выпирало у вас, ничего здесь не мешало. Пройма тоже самое главное, чтобы как бы вам ничего не мешало. Яких правил ще варто дотримуватися при купівлі костюму? Як підібрати костюм, щоб він і зручним був і прослужив довго? Чи завжди ціна костюму означає його якість? І у нас у студії дизайнер Андре Тан. Доброго ранку, антре ще раз. Правда. Ну собственно, дуже важливе событие в жизни любого школьника, коли вже екзамени позаді, волнініні вже теж позаді? Ну саме приєднає та конечно же себе костюм. Каким в этом году является модный мужской костюм? Ну, во-первых, да, во-первых, я считаю, что мужчины сейчас такие же модники, как и женщины, однозначно. Uh -huh. И если раньше, допустим, мужчины в основном всегда на выпускной были исключительно в черном костюме, yeah. максимум там в сером, сейчас наоборот удобно сочетать и круто сочетать стиль 70-х годов. Это когда вы сочетаете яркий, допустим, пиджак и, допустим, светлые брюки. Ну, то есть когда брюки и пиджак совершенно разных тонов. Uh -huh, uh -huh. Плюс ко всему сейчас в моде в том числе в 50 е годы, поэтому можно сочетать клетку. Mm -hmm. Допустим, там, пиджак в полоску и здесь темно-синие брюки. То есть, сейчас сочетание очень модное это темно-синий с белым. Это всегда смотрится дорого, изысканно и со вкусом. Ну, и опять-таки, если говорить с точки зрения экономии, этот костюм потом можно носить, распоровывать, и в том числе носить, сочетать потом этот жакет в клетку с джинсами, эти брюки потом mm -hmm. носить с рубашками и так, далее, и так далее. То есть, это очень удобно и комфортно. Андрей И... Арчин, да. Да, да. И в том числе, мне кажется, что круто для выпускников сейчас спрашивать, в чем будет твоя непосредственно поклонница, да, в каком да, да, цвете да. платье, соответственно, подбирать такого же цвета рубашку и сочетать это, допустим, пускай рубашка будет нежно розового или фиолетового, или даже изумрудно-зеленого цвета, но в сочетании с серым костюмом это будет смотреться очень круто и с ужинами брюками. А о чем стоит забыть вообще в этом году? Что уже совсем не модно? Ну совсем не в моде это а, все-таки большие плечи, да. ну и вообще самое главное, прежде всего, самое главное не стильный и не модно одетый человек, это чопорно одетый человек. Uh -huh. Когда он специально готовится для этого. Все должно быть очень небрежно. Uh -huh. Когда вы специально готовитесь, у вас все красиво выложено, наглаженные рубашечки. Но сразу видно, что вас собирала напускной бабушка. Uh -huh. а поэтому сейчас все должно быть очень быстро, небрежно и со вкусом. Uh -huh. Ну и, собственно, давайте посмотрим и давайте узнаем, как правильно подбирать и как правильно носить. У нас есть несколько фотографий. Я правильно понимаю, мы можем сейчас их показать. На одной фотографии у нас фото, например, с двумя пуговицами пиджака. Да. И есть у нас второе, то три пуговицы. Расскажите, что здесь правильно, что здесь неправильно. Собственно, две пуговицы должны быть застегнуты или одна? Нет, никогда, Расскажите. никогда нельзя, чтобы было застег... застегнуто две пуговицы. У меня как раз также сейчас жакет с двумя да. пуговицами. Всегда должен быть застегнута первая пуговица, верхняя, угу. а нижняя всегда должна быть расстегнута. Это догма, которую никогда нельзя нарушать. Это прежде всего, если человек застегивает полностью пиджак, это говорит о том, что э, он вообще не умеет. Умеют носить жакеты. Это мавитон. Это вообще Я противопоказано. Поняла. А три пуговицы? Ну, да. на самом деле, жакеты с тремя пуговицами это настолько не модно, в этом уже даже не хоронят. А, поэтому. А, на самом деле, действительно, жакеты с тремя пуговицами, ну, актуально было лет 10 назад, поэтому сейчас уже даже в магазинах вы не найдете таких жакетов, поэтому это а... крайняя редкость. На самом деле, можно, естественно, застегивать обязательно среднюю пуговицу, которая по центру, да, и верхнюю можно застегивать, можно и застегивать, но нижняя всегда должна быть расстегнута. Я поняла, что с длинной рукава пиджака и, собственно, разница рубашка-пиджак. Обязательно рубашка должна выглядывать на полтора сантиметра, это также догма, угу. потому что если у вас жакет слишком длинный, такое ощущение, что вы его сняли своего старшего брата. У нас первое фото, так понимаю, это правильный вариант. Это да? правильный вариант, да. Ну, а, потому что второй вариант а, совершенно неверный. Это очень, опять-таки, то, что я говорю, со старшего брата жакет, но а, третий вариант это с младшего брата жакет. Все-таки самый правильный вариант это первый вариант. И буквально последнее Брюки, какими должны быть брюки? Длина брюк, посадка брюк? А сейчас модно, естественно, заниженная линия сидения. Сейчас модно свободные немножко брюки со складами. А, и обязательно они должны быть заужены к низу. Ну, идеальный вариант, если вы хотите быть пресловатым модником, тогда, конечно же, вы одеваете броги, обувь или, допустим, окосины на босу угу. ногу и с закатанными брюками. Это вообще must-have скажем так, последних нескольких сезонов. Спасибо большое, что отвечали на наши вопросы. Дизайнер Андре Танков у нас у гостях, а снеданок тревая. Далее рекламная пауза на 1+, +1. будьте с нами.